Каждую ночь в 3 Лиза слышала под своей кроватью тихий шепот. Раз, два, три. Посмотри на меня. Родители не верили, пока однажды не увидели на полу 2 мокрых отпечатка детских ладошек, будто кто-то вылез из-под кровати и обратно. В ту ночь Лиза набралась смелости и заглянула в щель. В темноте мерцали 3 пары глаз. Мы играем в прятки. Ты водишь. Захихикали хором. Утром родители нашли пустую кровать и 3 новые царапины на полу. Длинные, как пальцы ребенка, тянущиеся к двери. Спокойной ночи. Подпишись, если услышишь шепот из-под кровати. Не смотри вниз. Они не любят, когда их видят.